Вот такой сегодня день. Отработали в деревне. День был солнечный. Засадили парник полностью. Ну, вечером как бы прохладно. Поэтому решили нашу плиту растопить. Вот такой вот классный огонь. Вот у нас здоровенная дверка. То, о чем я говорил. Можно сидеть, как у камина. И смотреть, сколько хочешь. Тепло. Тайна. Вот так вот. Обязательно надо гадости сказать какие-то. О! Что у нас тут? Хотя, в принципе, на улице тоже классно. Но решили протопить. Вот у нас. Я сегодня делал освещение и по полной программе. Чтобы уже включил, так включил. Ну, вот так вот получилось. И на сарай. И на доме. Соловей! Первый раз сегодня. Интересно. Короче, вот такое освещение. Полностью горит все. Праздник какой-то получается. Пойдем сейчас глянем на соловья. Вот так вот горит мой дом огнями. Вот так вот издали. Не впечатляет. Вот дает. И собаки еще ладно. Соловьи, собаки. Ну ладно, это мы поправим, еще раз скажу. Когда будут только соловьи. О,
О, классно. Ну, короче говоря, соловьи запели. Вот наш дом светится. Весело так. Ну что, да будет свет. Соловьи поют. Как-нибудь на днях сходим, послушаем соловьиные трели. Ну все, ребята, Сол- соловьи запели. А, так тут у нас еще догорает. Все, выключаю. Все, выключаю.